Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы вместе с вами разберем технику проведения аускультации легких. Аускультация легких – это основной метод обследования дыхательной системы, позволяющий определить характеристику дыхания. Сейчас мы вместе с вами более подробно разберем технику выполнения сравнительной аускультации легких. Также в конце видео вас ожидают примеры физиологических и патологических дыхательных шумов, так что досмотрите это видео до конца. Начинают аускультацию легких, следуя правилу. Сначала выслушивают легкие справа, а затем слева. Или на здоровой половине грудной клетки, а затем на пораженной стороне. Пациент дышит через нос, дыхание средней глубины спокойное. Прикладываем головку стетофонендоскопа в надключичную область. Справа, затем симметрично слева. Далее таким же образом выслушиваем дыхание в подключичной области, сравнивая дыхательные шумы справа и слева. Постепенно спускаемся к низу по межреберным промежуткам. Важно отметить, что аускультацию легких в области сердца не проводят. Для лучшего выслушивания боковых отделов легких больному предлагаем поднять руки за голову. Выслушиваем легкие в обеих подмышечных впадинах, затем по межреберным промежуткам спускаемся к низу, останавливаясь в 6 и 7 межреберных промежутках по средней аксиллярной линии. Строго следим за дыханием пациента. Выдох должен быть длиннее, чем вдох. Если обследуемый испытывает слабость или головокружение, предложите ему отдых и остановите обследование. При аускультации легких сзади с целью увеличения выслушиваемой поверхности межлопаточного пространства больному рекомендую скрестить руки на груди. Выслушивание начинаем с надлопаточной области, затем спускаясь вниз, аускультируем в межлопаточном пространстве. Выслушивание необходимо проводить в различные фазы дыхания, различая звуки, возникающие во время вдоха и во время выдоха. Заканчиваем обследование выслушиванием нижних отделов легких в 9-10 межреберьях по лопаточной линии. После окончания сравнительной аускультации останавливаемся на подмеченных этим предварительным выслушиванием или на предполагаемых, судя по жалобам больного, участках с патологическими изменениями и детально изучаем их. При аускультации легких необходимо твердо придерживаться следующего правила. Сначала нужно определить тип дыхания, дать заключение о его изменениях, а только затем выявить наличие побочных дыхательных шумов. Дыхательные шумы разделяются на основные или физиологические и на побочные или дополнительные дыхательные шумы. В свою очередь, к основным дыхательным шумам относят везикулярное дыхание и бронхиальное дыхание, а к побочным относятся хрипы, сухие и влажные, крепитация, шум трения плевры. Побочные дыхательные шумы появляются только при патологических процессах. Характеристика везикулярного дыхания. Мягкий дующий шум напоминает произношение звука «ф». Выслушивается на протяжении всего вдоха и 1/3 выдоха. Прослушайте пример. Характеристика бронхиального дыхания. Грубый и громкий высокочастотный дыхательный шум. Похож на звук «х». Выслушивается в обе фазы дыхания во время вдоха и выдоха в гортани и верхней части трахеи. Соотношение вдоха и выдоха 3:4. Прослушайте пример. Хрипы. Хрипы подразделяются на сухие и влажные. Сухие хрипы образуются в трахее и бронхах. Причиной появления сухих хрипов является сужение бронхов, изменение их аэродинамических свойств, появление в них вязкой мокроты. Прослушайте пример.
Влажные хрипы возникают в результате скопления в бронхах жидкого секрета. При движении воздуха во время вдоха и выдоха в этом секрете образуются пузыри. Прослушайте пример. Крепитация возникает при появлении в альвеолах воспалительной или невоспалительной жидкости. Она слышна только в том случае, если жидкость не полностью заполняет альвеолы и они не потеряли способность к слипанию. Прослушайте пример. Шум трения плевры может появляться при потере плеврой естественной гладкости, при исчезновении физиологической смазки, что бывает при резком обезвоживании, гиповитаминозах, а также при воспалительных изменениях листков плевры. Обычно сопровождается болями в грудной клетке. Прослушайте пример. Спасибо за просмотр. Будь умным медиком, развивайся вместе с нами.